Бать, а ты знал, что сейчас по всей стране карантин ввели? Не, а что такое? Ну, вирус китайский опасный ходит. Да? А что за вирус? Корона, во. О, давай. Что давай? Ну, пиво корона, да? Не, не пиво корона, коронавирус, ну, так называется. а а а Да. Так, а пиво будет? Ой. Бай, это тобі не шутки, це все дуже опасно. Ну и что там опасно? Ну, я не знаю, но я знаю, что треба руки мыть, маски нас идете, медицинские. Слевайся, сынок, идешь в аптеку любу, да? И купляешь эти маски по 2 гривні. Чи сколько в этом стоит? В аптеках нема масок уже. Ну, и что? Сраку есть. И антисептиков нема. Да туда же их в сраку, И спирта у Вот И уже серьезно. Михалыч, алючу, Короче, это. Спирта нема в аптеках, представляешь? Михалыч! Михалыч! Там что-то упало на пол. Так получается, если вы спирт скупили. Его нема, да? Э, ну пока логично все. О -о -о -о. А что делать с твоим этим промзонавирусом? Коронавирус. Я а карась разница? Что делать надо? Ну, в первую очередь треба мыть руки постоянно. Руки мыть, да? Да. Хорошо, пошли. Пошли. Так, мыло, мыло, все, думаю, есть кусок мыла. Так. Сейчас, еще чуть-чуть, чуть-чуть. Еще, еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть, чуть-чуть. И почти все. А, ой, ой, ой. Ну, ничего, еще, у нас там мыло еще есть. Ничего страшного. Ну и все, вроде, да. Хотя нет, давай еще. Точно вот, два еще. на всякий случай, потому что... Я кажусь, береженого Бога, правильно? Правильно. Так, да, хорошо, что на руки помыл, что еще треба делать? Ну, треба соблюдать карантин, то есть, там, например, в школу не ходить, или на работу находить. ходить, ну, если у тебя, конечно, возможность есть такая, да. э, ну, и сидеть дома. Ну, пока что все я так и делаю, как бы, соблюдаю карантин. <сих> Михалыч, там, что он делает? Там, там карантин же живет. Михалыч, какого хера ты на улице? Иди до дома пиздуй давай. А то карантин на улице, а ты этому не долг должен. Так что давай, до дому пиздуй, давай. Забочусь, как мой бы, гражданский контроль. Ну хорошо, дивись, руки помыли, карантин будем соблюдать, что еще надо? Треба маски носить. Ну хорошо, сбегаешь в магазин, купишь масок. Батя, тебе уже казалось, что в аптеках нема масок, только в интернете. Ну в интернете, значит, купить. Ну, да ты бачил, почем их там продают, бать? Кока они там может стоить. Что це за хуйня? То есть получается продал тысячу масок и все может собирать гуляку бля чешу. Ладно, сейчас попробую позвонить по дешевке в торговать. А ну сейчас, сейчас я пройду. Ха-ха. Ну что, бать там получилось торговать, а? Ну конечно, сэж я, я самый лучший это торговец так сказать. Ну Ха -ха. да. Так, ну, давай собирай вещи. А Что? Зачем? Ну я короче купил 10 масок в обмен на тебя. Шо? Та шучу, я ж у на що ти начинаєш? Ну що ти 20 масок купив я. Бать, ти що, шо вообще, це.. Ну а що мені делать? Ну, в мене гроші всі кончились уже. А де вони ділись? Ну короче, я в в интернетах лазив ваших, да? І я там такий спіннер побачив, ну просто, ну мечта. Я оце тільки родився, да, розумієш? І сразу про нього мечтав. Він, короче, стоїв 5500. понімаєш? 5500! А зараз продают за 5, всего пять. Поэтому как бы купив и не сдержался не, ну, не ее. Так, ну хорошо, что там треба еще с твоим фараоновирусом делать? Коронавирусом. Ой, да срать меня не я... ехать. Хоть жопа вирус, что делать надо? Ну, треба все обрабатывать антисептиком або спиртом, там руки треба обрабатывать, телефон, яким ты пользуешься. Ага, хорошо. Так. А... чуть, -чуть. Ага. И руки сначала? Ага. Телефон. Тебе протру, потому что ты у меня такие заразные какие Усы мои, усы. Самое важное в моей жизни, треба протерти. Ага. Что такое? Как бы внутри тоже треба про дезинфицировать, да, правильно? Да, ну хорошо, проспиртовались а мы Что еще треба делать против твоего коронавируса? Коронавирус. Да ну, сынок, ну, боже, ну ты... Що діла? Ну треба купити все саме необхідне там, ну, гречки там чуть-чуть, ну і тому подібне. Ну у нас же ж денег нема, зато спінінг є. Що ти умнічаєш? О, що ти умнічаєш? Я знаю, де я заробити. Ну і де. Дивись, ти, короче, зараз одягаєшся, да? и идешь на улицу. Ага, и что дальше? И все, остаешься там, просто заклупал меня очень сильно, очень вот серьезно. Ну а деньги где заработать? Ага, ну, а, ну, на паре матч. Там же до сих пор 2,5 тысячи гривен бонусы дают на первый депозит. Ну, это, конечно, хорошо, но только все футбольные матчи отменили. Ой, сынок, если ты думаешь, что можно ставочки делать только на футбол, то ты очень сильно глубоко ошибаешься. Вот о, компьютеры ваши, вот там хлопцы играют в игры, вот это как, киберспорт, вот. На киберспорт тоже можно ставить, представляешь? А если ты вот сама не віришь, да, то переходишь по ссылочке в описании, и твои сомнения улетучатся сразу. Ну хорошо, гляну, гляну. Хорошо, ты вот дивись, да? Ты дивись. А я, а я сейчас приду. Все, магазин же купить там мне батон, хлеб. Ну все, садок, я короче купил все, что нам надо. Дивись, сюда. Макарошки. О, нормально. Вот сюда горячая, любимая О, моя. Это тоже хорошо. Э Йогурт. А, ну, ладно, хай будет Семечки. Бать, это что самое необходимое, нахрена? Ну, они просто по скидке были ну, думаю, ну, что не взять, как бы, ну. Ладно, если по скидке, нормально. Э -э, отвертки. Бать, ну, да, нахрена отвертки нам, ну, зачем? Ну, это тоже по скидке было, А у меня старые, ну, погани уже такие, ну, ржавые, знаешь, а что новенькие, смотри какие классные. Ой. Ладно, что там у тебя еще есть? Вот сюда, короче. О, ага. Туалет бумага. Туалет, ха, ха Ну а зачем ты ей взял вообще? Не знаю. В смысле? А зачем, зачем брать то Ну там просто и все брала, ну и я решил взять. Ну а чё мне? Я что, самый Ой, крайний что? Ну пойдет. Бать. Бать, да я, я попрыгнул. А, отошел от меня, бать. отошел. Стой на месте. Бать. Так, да, что делать? Шо. В комнату иди, давай, в комнату. Хорошо. Тира, не бегуем. Давай, давай, давай. -давай. Да. Все, пошел в комнату. Иди в комнату. Бать, ну можешь э это... Хорошо. Все, уходи. А Ухожу. Ой, боже, бать. Б... Батя, Батя. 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 Ой. Тип -тип. Бать. Батя. Батя. Отошел? Отошел. Да. Батя. Да. Хорошо, стой там. Стою. Стой там. Все, стой. Что такие? Речка. Да. Будешь жрать. Сухую гречку. Все, если туда показывают ви этот вагоновирус, не пройдет. Коронавирус. Да мне не срать, сынок, понимаешь? Все, если ты туда и ну, все. И что мне делать? Ну давай. Здесь было ну, тысячи гривен бонусов, туда все mm -hmm. ты можешь забрать. Пройти тебе казал, понял? Да. А вот тут а, видео, видео, Яке. Очень смешная, очень классная Да? Мне очень нравится ржал очень сильно. Хор... Все, Хорошо. Все, будет давиться до девяти. Да! Бать, вот а может... Так. Чуешь? Батя! Бать! Я что хочу...